Привет всем, кто зашел на наш канал. И сегодня мы будем снимать вызов принятый из холодильника. Итак, если вам интересно, оставайтесь с нами. Итак, начнем. Итак, мы уже завязали Тане глаза. Итак, начнем. Читать первое. Так, наверное, да, вот это. Открывай рот. Шире. Это пироженка. Да, это можно так назвать. Так, сейчас я дам Тане кое-что еще. Это мы пока что отставим вообще в сторону. Но потом отставлю. Это будет самое вкусное. Таня, наверное, знает, что это. Ну что, доела? Ну, Да. открывай рот. Я знаю, что уже. Открывай рот. Шире. Шире, еще. Я тебе в носу не попал. Жуй. О, я измёрзла. Принеси мне попить. Нет, ну сейчас я тебе кое-что дам. Не надо. Нормальное. Не Я надо. не шучу. Ладно. Да? Так, ставим паузу видео. Итак, вот я взяла чашку. Сейчас я тут Тане дам попить. Нормально. Молоко и томат не только можно. А гранатовый тоже нельзя? Гранатовые они закрыты очень крепко, не открыть. Я пыталась. Вот какой прям закрыт. Я уже знаю, какой ты взяла. Я тоже поняла. Я по звуку. Им запахло. А как это я отложу сейчас? Им за... Я не знаю, я не слышу, я поняла по звуку. О, ты туда что-то насыпешь? Нет, я на стол положила. Ты О, чё? боже мой, если там... Я просто, чтобы потом не доставать, чтобы не шуршать. Чтобы ты там не этот... Нет, еще достану. Чтобы потом... О, боже мой, это все будет в соке? Да не будет в соке вообще ничего, я положила это на стол. Давай. Открой, я тебе там попить. Ты специально хлопья туда положила. Ну ничего, я только воду попила. Вот теперь это все ешь и пей сама. Ой, посмотри. Вкусный. Нормально. Даже дать тебе уже нечего. Почему вон кальмары, там есть яблоко. Самое вкусное. Ты принесла сюда самое вкусное. Да, я знаю, я такая. Нормально сейчас сама там что-то жрет. Да, жру, открывай рот. Ну, шире, давай, широко прямо все открывай. Фу, какалака. Что, это пикник, он вкусный? Пуковарка, фу. Фу, фукалашка, фу. Блин, сейчас у меня все руки в шоколаде. О, изюм попался мне. Открой рот. Открой. Да подожди, я Чтобы было вкуснее. Вкусно, да? Очень. Ой. Так. Испортила весь вкус кальмара. Давай. Подожди, я не переживала. Переживал, теперь только широко открывай, не то уже все упадет. Кусай. Фу, вкусно. Не только. Чипсы. Не только. Хлопья. Да. Чипсовые хлопья. Привет всем, и опять я завязала Владе глаза. Так, начнем. Это самое вкусное, что можно только было взять. Опять мед с орехами, да? Нет. Ты что? Это вообще другое. Ой, случайно прикоснулась.
Что она сейчас так задела? Да, широко-широко. Ненавижу мед. Хотя из орехов он нормальный. Ой, к Подожди, зубам все прилипло. поговори еще к зрителям, хорошо? Чуть-чуть поговори, мне надо отойти. Таня, наверное, пошла взять какую-нибудь гадость. Да, Таня? Да. Как тогда она мне банку майонеза в рот налила. И вот я пришла. Я бы сама не прочь съесть эту гадость, но она не Слышь, я-то тебе ничего не давала гадкого. очень. Давай. Только не ту колбасу, которую твоя бабушка сама делает. Нет, у меня ее даже нету. Ну как тебе эта гадость? Блин, ты чё? Нормально, это яблоко. Такая вкусная гадость. Теперь Кровянка. Помню ту колбасу до сих пор. дай. А еще яблоко не съела. Блин, какое-то у тебя резиновое яблоко. Ты же тогда в школе. А когда так много-то? Не знаю. Ну, точно кальмары. Блин. Подожди 5 минут. Окей. У тебя ж не осталось сока. Блин, не поберу вообще. Я кровянку беру. А, молоко, что ли? Раньше молоко берет. Так, готово? А только не молоко. Ты меня Да вырвет нет, потом. это съедобное. Что это? Фу. Чипсы с каким-то соусом. С тартаром, что ли? А фиг его знает, каким-то чесночным. Ну и давайте ей дадим попить. Не молоко только. Не-не-не, ты что, не То вдруг меня вырвет. Да не хочет, паришься. Да хотя ж нечего больше. Есть, почему? Так апельсиновый и яблочный Нет, просроченный. Есть. Не надо. Он с труда открывается. А я другой Это взяла. гранатовый сок. Да, я большую бутылку взяла. Есть еще большая открытая бутылка. Что ты мне сразу-то не сказала? Я бы тебе там столько намешала. Хлопья. И подожди, стой. Фу. Шоколадка. Господи. Запихаешь во все, что у нас тут на столе осталось. Ну все. Всем пока. Пока.